представитель уровня среднего профессионального образования. Это Мария Алексеевна Нестеркина, второй класс. Всем здравствуйте еще раз. Вот, у меня такая не очень легкая миссия завершать, но я очень постараюсь уложиться в регламент и донести все то, что я хотела показать. Мой мастер-класс называется «Цикл индивидуальных занятий для студентов техникума, находящихся в трудной жизненной ситуации». Называется этот цикл «Ресурсы стрессоустойчивости». Это... Да, прошу прощения. Начну с того, что немножко, я думаю, что все знают, но еще раз вспомним, что ресурс в переводе с французского языка означает вспомогательное средство, также такие слова, как подниматься, распрямляться. Вот. И актуальность моей разработки цикла занятий основан в первую очередь на том, что в нашем учебном заведении есть студенты группы риска, а также есть взрослые студенты, и студенты, находящиеся на пороге совершеннолетия, им вот-вот исполнится 18, и при этом они проживают в семьях в не очень благоприятной обстановке. То есть это семьи либо с зависимостями, либо в состоянии развода, но при этом родители остаются жить на одной территории, и ребенок, студент, проживает в этой неблагоприятной обстановке какое-то время еще до того, как он сможет вступить в самостоятельную жизнь, приобрести свое жилье и отделиться от этой среды. Вот он в ней находится. Студенты вынужденные переселенцы из Донецкой и Луганской народных республик. В этом году у нас таких 2 студента. И не проблемные и незаметные студенты. Это те студенты, которые не попадают по определенным причинам в группу риска, допустим, по каким-то мониторингам, потому что, допустим, у них, допустим, какой-то другой диагностики, я провожу еще диагностику Лазаруса, она связана с выбором стратегии поведения в стрессовой ситуации. Часто у таких студентов выходит такой сверхконтроль. Это что означает? Что ребенок очень сильно контролирует свои эмоции, и в каких-то мониторингах на депрессивное состояние или девиантное поведение он дает очень социально одобряемые ответы и часто не может попадать. Поэтому таких студентов часто выявляется через наблюдение, работу с куратором, с педагогами, то есть чаще через такие диагностики и виды диагностики попадают такие студенты. Это в прошлом году я так заметила, когда занималась проблемой социального остракизма, то есть детей, которые не попадают в так называемые они не отверженные, они не замечены именно. Они вроде тихие и беспроблемные, но при этом, когда выясняется, они находятся на самом деле в такой ситуации длительного стресса по разным причинам. И, соответственно, подводя итог, это повышение эффективности проводимой уже имеющейся профилактической работы, так как у нас проводятся групповые работы по стрессоустойчивости. В этом году это приоритетное направление в техникуме, потому что обусловлены были недели психологии, были тоже связаны со стрессом, поэтому я это направление так выделила. В поиске решений опиралась на разработки Галины Борисовны Мониной, Водопьяновой, Старченковой и других авторов. И поняла, что есть некие такие разработки по стрессоустойчивости, но они либо не подходят под категорию, либо они входят, включаются в какую-то более другую обширную программу, где они представлены какими-то мелкими кусочками. А так, чтобы какой-то комплекс этих ресурсов стрессоустойчивости, я, к сожалению, не нашла. Они есть для подростков, для более средних классов школы, для учителей, для педагогов. А так чтобы для студентов такого не было. Этим такая моя задача была обусловлена. И что было важно, при критерии выбора, так скажем, этих способов нахождения этих ресурсов, это способы должны быть простые, понятные, бюджетная организация очень важна. Я смотрю, прям завидую коллегам, у кого есть возможность заламинировать, какие-то сделать пособия, но не во всех бюджетных организациях есть такая возможность, а бывает зачастую требуется действовать здесь и сейчас, поэтому должны какие-то быть инструменты, которые можно использовать не ключиком в шкафчик что-то брать, чтобы у тебя что-то было сразу под рукой. Могут быть использованы в течение учебного дня, самим студентам во время обучения дома, не имеют
здесь особых противопоказаний, да, не требует для выполнения много времени, не требует специального оборудования, о чем я уже сказала. Вот, в основу, потому что всегда должна быть, мой принцип такой работы, опираться на что-то. И вот методы повышения стрессовой устойчивости я взяла вот Водопьянова и Старченкова, они много занимались изучением стресса. И вот у них есть такие 6 составляющих вот этих развития ресурсов стрессоустойчивости. Это переключение внимания, ну вы видите их на слайде, управление физическим я, репродукцию ресурсных состояний, отражение своего социального я, умение ставить цели, находить решения в трудных социальных ситуациях и работа с иррациональными убеждениями или негативными какими-то убеждениями и позитивным внушением или самовнушением. Вот. И хотелось бы сейчас пригласить вот студентов, как раз с которыми мне чаще всего приходится работать. Я не знаю, вот студент, наверное, первого курса здесь, да? Вот. Ну, насколько получится, конечно, я не уточнила. Это с самого начала, что это цикл занятий подразумевает индивидуальную работу со студентом, да, это очень важно. Но, тем не менее, вот для коллег, которые, допустим, да, потом я скажу, где можно еще использовать, можно, конечно, элементы использовать и в групповой работе, то же самое с педагогом. Здравствуйте. Я вам сейчас раздам такие вот листочки. Ну, конечно, такие я не использую в работе. Мы рисуем обычно вот, просто какую-то рамочку. Почему? Рамочку, потому что называется репродукция, то есть связано, да, с каким-то искусством, картиной. Вот, перед вами листочки. Вот такой обычный листочек. Вот. И я извиняюсь от волнения. Перед этим, да, я вам раздам такие вот батарейки. Вот, это тоже можно все рисовать. Вы не обязательно это, ну, это я вот для наглядности сегодняшнего мастер-класса. Вот, перед вами такие батареечки. И перед вами, я извиняюсь, можно, да, за карандашом. Есть карандаши, вы можете взять любой цвет и закрасить столько полосочек, вот насколько вы оцениваете свое состояние вот сегодняшнее. Ну, понятно, что вы, может быть, сейчас немножко волнуетесь, но, тем не менее, вот как-то какая-то наполненность, такая энергия, может быть, в общем, настроение, настрой вообще вот сегодняшнего момента. Вот. Насколько вы его оцениваете. Вот. Конечно, когда вы индивидуально работаете, всегда нужно спросить, вот, а как, вот, что это у тебя, что это сегодня, может, какой-то день был, да, или что-то получилось, что-то не получилось. То есть в индивидуальной работе всегда обсуждается. Сейчас мы не будем на этом останавливаться, чтобы время не тратить, но вы понимаете, да, что подразумевает в индивидуальной работе еще отдельное обсуждение. Вот. Ну, для наглядности просто. Вот. Можно их отложить, ну, рядышком положить. А теперь возьмите свои рамочки. И предлагаю вспомнить какое-то, может быть, из детства, может быть, из ближайшего времени, какое-то событие, где у вас получилось достичь каких-то результатов, ну, получить какой-то успех, вот сказать, вау, я молодец, у меня получилось. Прям вот, что запомнил. Возможно, это из детства, ну, не знаю, вы первый раз поехали на велосипеде, или первый раз пошли в магазин, мама вам дала денежку, вы купили булку хлеба. Это может вообще самая незначительная ситуация, то есть неважно, представлять себе какое-то глобальное, там, важное событие. Может, какое-то совсем незначительное. У вас получилось приготовить пирог со сливами. Вот. Понимаете? То есть какая-то ситуация, что где у вас получилось, вы очень старались, у вас получилось. Поэтому и нужно изобразить. Это здесь не оцениваются какие-то ваши художественные навыки, это может быть даже написать, или как-то графически, это могут быть какие-то стикмены, или там какие-то просто знаки, да. Главное, чтобы это было понятно вам. Вот. А пока студенты рисуют, вот, насколько у вас получится, я думаю, что получится, и каждый, может быть, что-то ценное, важное для себя заметит, отметит. Вот. А я продолжу. Вот. Какая практическая значимость вот этого цикла занятий? Да, возможность применять цикл занятий в рамках работы со студентами, это я уже сказала, в состоянии психологического стресса. Занятия не требуют значительных финансовых и временных затрат. Подробные пояснения для педагога-психолога я потом отдам членам жюри. Вот у меня есть, специально распечатала, вы увидите, я вот когда встречаюсь с пособиями, там не хватает вот пояснения, а если вдруг что-то пойдет не так, вот что мне делать? И я же не могу там автору позвонить, да, а здесь я вот сделала небольшие пояснения,
Ну вот, как бы, если это не пойдет, то что делать в таком случае? Потому что вот мне самой важно это. Я считаю, что коллегам бы тоже вот такое, это было в помощь. Вот. Занятие рассчитано на краткосрочное сопровождение, да, 1 раз в неделю в течение 2 месяцев. Позволяет успешно применять их в условиях значительного объема работы педагога-психолога, то есть 1 раза в неделю достаточно для уже взрослых студентов. И пошаговый алгоритм работы позволяет достичь определенной цели, оценить динамику и результаты. Цель, да, это способствовать развитию стрессоустойчивости, дать некие инструменты самопомощи студенту, чтобы он мог владеть и применять их самостоятельно в трудных ситуациях. А задача, да, ну, вы видите на слайде, это научиться отслеживать признаки стресса и тренировать навык, осознавать какую-то, выбирать оптимальную стратегию поведения во время стресса, обучение методам самопомощи, саморегуляции, тренировать навыки уверенного поведения в социальных ситуациях. Я здесь делаю акцент, наша цель не сделать из студента какого-то супергероя, чтобы он вот прям напролом куда-то, да, исправлялся и такой стал, нет, но получить какой-то некий сдвиг и вот эти инструменты самопомощи, где он может сам вот раз где-то, да, самостоятельно, где нет там педагога-психолога, на родителей уж там тем более ему не на что опереться, поэтому вот здесь очень важно. Вот, ну и традиционные этапы. Это подготовительные, диагностические, коррекционно развивающие, аналитические. Да? Традиционные, я уж не буду на них останавливаться. Понятно, что они все традиционно используются. Вот. Схема занятия сама состоит из вводной части, да, установления контакта, обсуждения домашних заданий, рабочая часть, где некие упражнения, задания выполняются, домашнее задание дается. Вот здесь вот, да, все написано. И итоги занятия обязательно в конце подводятся. Вот, как оценить? Вот, то есть понимаем, да, что полноценно оценить результаты изменения психоэмоционального состояния студента тестами, опросниками не всегда возможно, так как эффект любой психологической работы является отсроченным. Однако это не отменяет их использование, можно использовать какие-то методики в конце, да, проведения или через какое-то время. Вот. При этом процесс отслеживания изменений психоэмоционального состояния также стоит включать наблюдение, беседы с куратором, то есть, да, как изменилось состояние, что в поведении студента изменилось, субъективную оценку самим студентом, как после каждого занятия, так и в конце, а также спустя какое-то время уже после проведенной работы. Вот. Ну вот я уже перелистнула, а так вот получилось у вас. Здесь можно поделиться. Тоже индивидуальная работа предполагает, что он потом рассказывает. Вообще, знаете, даже вот кто с педагогами будет использовать, желательно рисовать вместе с ребенком. Вот не ждать сидеть, когда он там нарисует, а взять листочек, вместе с ним нарисовать. И еще поделиться, а я что вспомнила, это очень важно. Я вот часто очень делаю, там много чего вспомнила, оказывается, из своей жизни, что у самой тоже получалось. Это подкрепляет. Вот. Ну, вот такие вот рисуночки у всех получились. Кто-то хочет поделиться? Ну, если есть какой-то вдруг какое-то не секретное событие, о котором вы хотите рассказать. Будущие специалисты. Ну, давайте я. Да. Я запросила фотоаппарат. Я очень люблю фотографировать, и мне как-то предложили друзья поучаствовать в фотоконкурсе. И у меня была одна из любимых фотографий, и я ее отдала как раз-таки на конкурс и заняла призовое место. Мне это приятно. Вот. Здесь важно обсудить, там еще, я не буду сейчас на этом останавливаться, вообще на обратной стороне вот это такая подсказочка. А что ты, вот, что было, люди вокруг вообще, то есть как-то вот немножко это прочувствовать надо, вот тот опыт, который успешный, который получили. Ну, вот сейчас не буду на этом останавливаться, здесь все понятно, вот и кто-то из коллег уже тоже на этом останавливается, что можно взять, задействовать модальности, то есть, да, и немножко так закрепить этот позитивный опыт, вот. Ну, если хотите, кто-то еще поделитесь, или итак, понятен, да, смысл? Вот. Хотите? Давайте. Так, у меня изображено человек на горе под солнцем. Это про мой личностный рост и про успехи в учебе. Но если конкретно ситуация, Ну, если допустим, например, когда я получила автомат по очень сложному предмету, с очень сложным преподавателем, и это был экзамен еще и плюс ко всему. И автомат забыла. Какие ощущения потом были? Подъем, силы, уверенность в себе. Я молодец, да, вот помните. Вот. Ну, теперь вот
предлагается в конце, потом еще можно какие-то еще упражнения, там, да, вот в моем цикле там они указаны, их можно выбирать, и предлагается в конце, вот сейчас, насколько ваша батареечка, может быть, зарядилась, да, вот эта энергетическая, насколько, может быть, она останется на том же уровне, что тоже неплохо, может быть, и станет меньше по каким-то причинам, даже если можно поделиться. Делайте, пожалуйста, еще раз. Итак, да, уже. Ну вот, у кого-то, да, прибавилось, у кого-то вот до конца. То есть почувствовали такое, ну, что, какие ощущения? Приятные. Приятные воспоминания, да, они так немножко вот подбадривают, придают сил, возможно. Вот, такое упражнение можно делать. Причем, я думаю, со взрослыми тоже такое можно делать. Ну, а с теми студентами, с которыми я проводила, да, это что наблюдается, да, это улучшение самоощущения, самоотношений, умение справляться с негативным эмоциональным состоянием, стремление достигать цели, там есть, да, вот в этом цикле, там есть такой, когда мы, ну, это в серединке уже, когда немножко эмоции улеглись, и можно тогда немножко к цели, но там тоже сильно на этом не останавливаемся. Главное наметить какие-то цели. И если есть необходимость поддержать этого ребенка в достижении цели, то это уже отдельные, может быть, какие-то встречи. То есть важно вот этот цикл занятий, 8 занятий, завершить. Вот. Более уверенное поведение в ситуациях общения, ну и положительный фон настроения. Это можно просто наблюдать во время процесса обучения, даже просто, если быть внимательным. Вот. Ну и хотелось бы в конце так завершить, да, это мой вот такой девиз профессиональный, не существует такой проблемы, в которой не было бы бесценного дара для тебя. И второе, это всегда есть возможность, с чего я начала, найти какое-либо вспомогательное средство для себя, распрямиться и подняться. И спасибо вам большое. Можете забрать на память. Да, Мария Алексеевна. Наши уважаемые студенты уходят с дарами, да, созданными совместно. Мария Алексеевна, я задам сейчас вот первый вопрос еще, да, подождем сейчас сосредоточиться коллеги. Скажите, пожалуйста, правильно ли мы понимаем, да, что вами, по сути, создан некий методический материал, да, который содержит обоснование, да, и, собственно, рекомендации по проведению этого цикла занятий? Да, вот в этом году, да, я его вот в прошлом году, я задумалась, вот я уже уточняла, да, когда обратила внимание, что есть студенты вот незамеченные, но при этом находящиеся в этом длительном стрессе. Вот, а в этом году уже занятия проводила по нему, да, и вот есть некий опыт уже проведения. Ну, то есть, собственно, цикл вот с такими краткими интерпретациями вы решили на презентацию не выносить? Нет, но он у меня есть, да. Но на презентации в рамках экономии времени как-то мне вот, да. Ну, так вы распределились. Да. Но вот я те шаги, которые указала, да, вот по классификации Водопьянова, вот по ним, в принципе, все задания и строились. Занятия. Были ли случаи, когда дети категорически отказывались включаться в такую работу? Конечно, были такие. Вообще как-то, ну, конечно, это защиты такие, отрицания, включаются какой-то вот, опять же, вот этого суперконтроля. Тогда нужно начинать с того, что они просто приходят, и какой-то, ну, у нас есть для этого, вот у меня есть большой кабинет, где благодаря, вот, спасибо нашей организации, которые вот позаботились об этом, то есть большой кабинет, куда, в принципе, студенты приходят просто даже пообщаться. И вот этот вот, а потом как-то потихонечку работа начинается. Это, понимаете, эти студенты, вот, которые в длительном стрессе, им все равно нужна поддержка, они вот так или иначе попадут к вам. Вот если вы этот посыл им дадите, что ко мне можно прийти, и все безопасно. Вот, ну как-то вот так. Это маленький опыт у меня, небольшой, но я знаю, что вот много педагогов-психологов среднепрофессионального образования, может быть, этот опыт бы пригодился, вот именно, да, со студентами, которые часто взрослые, 18+, уже они как-то, вроде как они уже все, да, мы работаем чаще с младшим возрастом, подростковым, сложным возрастом, а здесь вроде, а они тоже нуждаются в поддержке. Вот. Такая узкая категория студентов. Спасибо, Мария Алексеевна. Скажите, пожалуйста, все-таки мы правильно понимаем, что в большей степени защиту проявляет как раз группа студентов с признаками астракизма? Да, ну... Вообще природа стресса как раз у этой группы детей, у студентов, вот она схожая с остальными, допустим, те, кто в ТЖС находится, допустим,
либо, например, вот, в силу военных действий вынуждены изменить место своего проживания и так далее? Ну нет, немножко разное. Если сравнивать, да, вот допустим, даже студентов, которые прибыли, да, вынуждены переселить, немножко другое. Вот все-таки вот этот длительный стресс, он немножко другие какие-то эффекты. Это более такие дети вообще уже за счет длительного стресса, вот это, они уже ушедшие как-то из социума, они нашедшиеся какой-то отдельный. А все-таки вот, которые вынуждены переселиться, они у нас как-то лучше включаются. Не знаю, может быть связано вот с теми именно студентами, которые пришли, потому что они оба спортсмены, они как-то у нас быстро вжились. Вот. Хотя вот при этом у них есть тоже признаки, да, То которые есть уход, по сути, да, в отличие от активности, в рамках социальных групп взаимодействия. Да, вот социально, да, вот они, да, ну, выбирают как раз-таки вот это вот, есть там у Лазаруса вот эта социальная поддержка, вот они как раз больше на нее реагируют, чем дети, которые вот уже, это же как вот уже такая выученная беспомощность уже некая, что ничего не делать нельзя. А как вы отслеживаете результативность своей деятельности? Ну вот, я уже вот сказала, да, это небольшая группа студентов, это в первую очередь наблюдение, просто даже по фону, как ребенок вообще обучается, как включаются какие-то социальные мероприятия. Вот у нас там девочка начала, там вышла на сцену, для нее был огромный прорыв тоже. Ну вот как бы какие-то внешние признаки зачастую. Ну и, конечно, когда работаем, оно все равно видно даже настроение, с каким он приходит, с каким уже, как ему уже легче вспоминать, какие там есть разные, или какие-то даже цели ставить, какие-то свои желания, потому что даже вот проводишь методику «Кто я?» есть такая, да, вот модификация Румянцевой, Татьяны Вениаминовны я беру, вот там тоже можно отследить. Сначала это вообще, он может ничего там не писать, и написать там какие-то, не знаю, максимум, что человек он может там написать и что. А потом уже это может быть и 10 каких-то значений, какие-то прилагательные появляются, то есть он немножко уже понимает, кто он, что какое-то социальное я укрепляется. Вот за счет этого можно даже. И как вы работаете во взаимодействии с педагогами? С куратором, чаще всего больше с куратором, да, потому что зачастую у нас кураторы те, которые вот много ведут предметов у этих групп, но вот с ними как-то беседы проводим, конечно, там с соблюдением всех конфиденциальности, ну какие-то рекомендации даже, да, включить побольше. А вот у него так вот, давайте его попробуем сюда, ну как-то вот получается так. Уважаемые коллеги, мы завершаем, да, выступление Марии Алексеевны. Мария Алексеевна, мы вас благодарим, ну и безусловно два наших участника, да, заключительных показали такие авторские модификации, да, известных методов работы и, безусловно, готовы нам их представить даже для дополнительной оценки. Итак, уважаемые коллеги, я благодарю всех участников сегодняшнего конкурсного мероприятия за активность, за желание транслировать, да, и принимать